Ударные головки ProStar Tool. Предназначены для проведения слесарно-монтажных работ с ударным инструментом при взаимодействии с высоконагруженными или осложненными резьбовыми соединениями. Присоединительный размер всех головок 1/2 дюйма. Изготовлены из качественной хромолибденовой стали и устойчивы к высоким динамическим нагрузкам. А также все головки имеют надежное фосфатное покрытие. В нашем ассортименте вы найдете оснастку как стандартной глубины, так и удлиненные, причем глубокие головки есть как тонкостенные, так и толстостенные. Ударные головки ProStar Tool. Качественная оснастка по приемлемой цене.